поздравить нашего дорогого брата Федора Сембели от лица всей семьи, семьи Галины Шаблевских и также семьи Сембели. Я хотел поблагодарить всех вас, которые нашли время сегодня прийти и вместе с плачущими, вместе поплакать, вместе побыть и поддержать их в это очень трудное, трудное время. Друзья, мы не будем иметь сильно долгое служение на этом месте. Им петь некоторые песни, некоторые братья еще поделятся короткими словами соболезнования, и мы будем отдавать тело земле. Мы начнем с молитвы, но перед молитвой я прочитаю хорошее, известное нам место Откровения Иоанна, 21 глава, 4 стих. «И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет». Друзья, это надежда, которая дается нам, которая дана нам, тем, которые верят в Иисуса Христа. Есть надежда, что будет день, когда эти слезы, которые сегодня есть на глазах наших, будет момент, когда Он отрет каждую слезу. И не будет, больше не будет ни смерти, ни плача, ни вопля, потому что тогда мы будем в Его объятиях. Друзья, я призываю всех нас к молитве. Мы помолимся о благословении, чтобы Бог благословил нас. И это короткое служение, чтобы Его рука, она была над нами, чтобы Дух Его вел нас, и чтобы во всем этом Его имя, оно было прославлено. Молимся. Чтобы Твой Дух Святой, который есть среди нас, который живет в нас, чтобы Он делал эту работу, которую только Он может делать, утешать сердца тех, которых сегодня в отчаянии. Я прошу Тебя, Господь, благослови нас сегодня, благослови это короткое служение здесь, под открытым небом. Мы просим Тебя, чтобы Дух Святой, Он вел нас, и чтобы во всем этом Твое имя, оно прославился. Мы молим Тебя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Будем. Наша жизнь коротка, словно птицы полет, и быстрее локать, улетает вперед, и быстрее локать, улетает вперед.
beautiful mountain. Let's all give glory to God and say praise God. Praise God. I just want to read two places from the Bible and just leave the encouragement of a human being. But I hope it's not only the encouragement of a human being, I hope it's also the encouragement from the Holy Spirit. Because what is a human going to say in a moment like this? There's nothing that we can say that can take away pain, that can take away suffering. I want to read the first place from Job 42, verse 1. Then Job answered the Lord and said, I know that you can do all things, and that no purpose of yours can be stopped. Who is this that hides counsel without knowledge? Therefore I have declared that which I do not understand, things too wonderful for me, which I did not know. Job admitted to God when God was speaking to him, and Job said, I've been talking about things that I do not understand. The work of God is so much bigger than what a human can understand. And I don't think any one of us at this place would have it any other way. We don't know why things happen. We don't know why God aligns paths. I was pretty good friends with Fiella for a few years, for many years. And then our paths went away. And after a few years, I had the honor of talking to him about a month ago. And I don't know why. I don't know why we happened to be in the same place. I don't know why we had a conversation for about 30 minutes and shared about each other's life, but God knows. And God's ways are way more wonderful than a way of a human. And there's so many things that happen behind the scenes in God's plans that a human will never understand. And that is the way that each one of us should want it. We should want that a wonderful God, a huge God, has control over our lives and our situations. One more place that I want to read and leave you guys with a small word of encouragement is going to be from the life of Jesus. It's written in Luke chapter 27, verse 39. Luke 22, verse 39. Jesus was going through the hardest time in his life, right before his death, when he was praying to his Father. And we read, and he came out and proceeded as was his custom to the Mount of Olives, and the disciples also followed him. When he arrived at the place, he said to them, pray that you may not enter into temptation. And he withdrew from them about a stone's throw, and he knelt down and he began to pray, saying, Father, if you are willing, remove this cup from me, yet not my will, but yours be done. Now an angel from heaven appeared to him, strengthening him. And being in agony, he prayed more earnestly. This is the spot that I want to leave with you guys. Jesus left us a lot of good words and a lot of places that we can read and remember and live our lives the perfect way. Jesus also left us the best example that could be left for us. During the time when Jesus was praying, and during the time when his stress was the highest, knowing what was lying ahead of him, it says that Jesus prayed more earnestly. I believe this was the most earnest prayer that Jesus ever had in his life on earth. So a human cannot leave you with a lot of advice, and a human can't help you. But Jesus' example helps us during the times in our lives when it's the hardest. Maybe one day you're going to start remembering and feelings are going to come back and you're going to remember the tragedy that happened. And during the times when times are the hardest, I want you to remember the exact things that Jesus did. It says Jesus prayed more earnestly. So to the family, to the Shablevsky and Simbeli, may God bless each one of you. And remember these words. When the times in your lives are the hardest, pray more earnestly. And to each one of us that maybe is not a relative, maybe is not a brother or sister, no matter what struggles in our lives, no matter what hard times, it doesn't have to be a death. It can be a struggle in your life. It can be sin. It can be any kind of sickness. It can be temptation or hardship. Remember the example that Jesus left us. When it's the hardest in your life, pray more earnestly. May God bless each one of you.
in this day to the end. Amen. Семья Шадловских, примите искренние соболезнования и сопереживания о вашей скорби и вашем горе. Из Молдовы, с церкви, откуда вы вышли, я помню Федю, он только перешел в молодежь, и немножко время прошло, и он уехал. Конечно, очень трудно, очень сложно, очень тяжело, потому что мы духовные существа, но мы в теле, земные в том числе, и мы это переживаем, мы это переносим, и это нам нелегко. Конечно, было много сказано о воскресенье, слова ободрения, слова утешения. Я хотел бы вам передать всем тем, дорогие, которые в живых остались, особенно для родственников, родителей, братьев, сестер, друзей, близких, что у нас есть надежда. У нас есть надежда, и я хотел бы поделиться этим текстом Священного Писания. Пусть это поможет нам и ободрит нас, так как Бог продлил еще день жизни, даровал такую прекрасную погоду, чтобы мы с надеждой шли вперед, ожидая славного пришествия нашего Господа. Это первое послание Фессалоникийцам. Мы читаем 4 глава с 13 стиха. «Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним, ибо это говорим вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не опередим умерших, потому что Сам Господь при возвращении, при гласе Архангела и трубе Божьей сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в средине Господу на воздухе. И так всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга этими словами». Смерть — это не что-то естественное для человека. Это все то, что самое тяжело переживать.
Нету большего сильного такого оружия против человека, как смерть. Нету ничего, потому что не издали, и этого не будет, не допустит Бог того, чтобы человек, который родился на земле, жил вечно. Каждый рожденный на земле, мы слышали уже, он стоит в очереди, чтобы покинуть землю. И Бог сказал, из праха ты взят, и в прах возвратишься. Но, увы, для верующих есть великая славная надежда. И прежде чем я коротко хочу сказать об этой надежде, и может быть мы как верующие люди свыклись с тем, что я знаю, что Бог со мной, что Он ожидает меня, и нам кажется, что это какое-то, ну, не такое важное и большое богатство или сокровище. Но вы знаете, когда ты сталкиваешься с людьми, с которым ты живешь. Я недавно, не так давно, работал у одного заказчика, женщина, тетя Маша. И вот я остановился, мы с ней чуть поговорили. И она поблагодарила нас, что мы хорошо делаем работу, что, похоже, верующие люди. Я говорю, да, мы верующие люди. И она мне тоже говорит, Володенька, я была вот в прошлое воскресенье в церкви, зажгла свечи, душа радуется. С Богом просыпаюсь и с Богом ложусь спать. И знаете, я ей задал вопрос. Тетя Маша, а вы верите в то, что когда вы умрете, вы воскреснете? Она остановилась на секунд 10, не знала, что сказать. И ответила потом. Ты знаешь, я не верю. Ну как может человек оттуда воскреснуть? Как человек может оттуда подняться? Это человек, который как бы ходит в церковь, свечи жгет и радуется, и говорит, с Богом просыпается, с Богом ложится спать, но мысли у него только о земном. И вы знаете, когда люди только держатся этого материального земного, когда что-то подобное происходит, когда вот такие неожиданности приходят в нашу жизнь, это катастрофа, это все. Человек не может прийти в себя, и как дальше жить, и что дальше делать. Но у верующих есть надежда, мы услышали, что те, которые... в Боге, те, которые с Иисусом, в завете с Ним, они имеют эту надежду, и это не что-то наше такое, знаете, что мы достигли этого. Бог подарил нам это. Бог вселил нас эту веру и надежду. Вместе с вами хочу сказать, слава Богу, что мы имеем эту надежду навстречу. И потому, дорогие родители, брат Федя, сестра Муся, с другой стороны, дорогие родители, семья Шкловских, ваши дети, я думаю, что как бы не было тяжело, как бы не было трудно, у меня тоже от Феди осталась память, подарочек сделал для меня, я и сейчас пользуюсь этой вещью. Приятно, все хорошо, но как бы не было трудно, будем помнить, есть надежда навстречу. Ибо умерших в Господе в Иисусе, Бог придет с ними, как мы слышали, какой порядок это будет. Потому я думаю, что... мы знаем, что каждый, кто умер в вере, он блажен, он счастливый человек. И мы можем просто сказать, до свидания, до скорой встречи. Да благословит Бог каждого из вас и даст свое утешение. Аминь. Веки и утиши.
Эти слова говорим всегда, когда радуемся, когда печалимся, потому что так учит нас Писание. За все благодарите. Трудно благодарить, когда вот такие обстоятельства в нашей жизни. Но, вы знаете, мы сегодня стоим перед тем фактом, что Библия говорит, и Слово Божие, Писание, оно верно и истинно. В Библии написано: «Ибо всем человекам положено однажды умереть». И за исключением двух людей, на страницах Писания мы читаем, которые не умерли, но Библия говорит, что всем положено умереть. Вместе с Адамом, с грехом Адама пришла смерть во всех нас, так Писание говорит. И наша жизнь, она быстро проходит. Кому-то 90 дал Бог прожить, а кому-то только 36. Но и та, и другая жизнь, братья и сестры, она пролетает очень быстро. Мы пропели псалом, как удар молотка, как просто звук. Не два звука, 36, один, еще 36, нет. Один звук, один удар молотка. Один раз дано всем нам жить. Но, братья и сестры, Писание дальше говорит нам, евреям, Павел говорит, а потом суд. Братья и сестры, мы сегодня не проповедуем для брата Федора, который лежит уже, который пришел до своей конечной уже станции. Мы проповедуем сегодня живым. И Библия для живых сегодня говорит, положено умереть. А что потом? И Библия говорит, а потом суд. Об этом Иисус Христос говорил, об этом апостолы учили, говорили, а потом суд. Всем нам, говорит апостол Павел, придется встать перед судилище Христово и получить то, что в жизни мы делали. Получить возмездие за наши дела, за наши поступки, за наши слова. Иногда не задумываемся, но Иисус Христос говорит за каждое праздное слово. И кажется, что такое слово? Мы иногда так просто, так легко говорим, так легко, может быть, друг друга упрекаем чем-то, друг друга, может, осуждаем, друг друга унижаем. А Писание говорит, но это все приведет Бог на суд. За все придется отвечать нам, братья и сестры. Мы сегодня стоим перед фактом, смерть неизбежна, и каждому из нас придется умереть, а потом суд. Но как важно, чтобы нам в жизни делать, поступать так, как Писание учит нас. И самое первое, Библия говорит, что кто не был записан в книге жизни, он не вошел. Он не смог войти в город воротами. Братья и сестры, я думаю, мы живем на этой земле, и каждый из нас, мы хочем, мы стремимся, мы пропели псалом, сердце жаждет, мы хочем в небесный дом. Но чтобы туда войти, надо жить, прожить со Христом. И Библия нас учит и говорит, если мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним. А если умерли без Христа, братья и сестры, а если умерли не во Христе, а если просто так ушли с земли, братья и сестры, какая участь наша? Сегодня каждый из нас может задать себе вопрос, как я предстану пред Господом, и какое, что скажу я Ему,
когда Он представит предо мною дела мои, слова мои, поступки, и что я буду отвечать Ему. И вот я хочу прочитать одно место, это записано у Откровения, 20 глава, 12 вирш, стих говорит такие слова. «И увидел я, это Иоанн говорит, мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими». Иоанн говорит, я видел белый престол, я видел тех мертвых, говорит, малых и великих, они стояли перед этим престолом, и Библия говорит, что был каждый судим. Соответственно тому, что написано в книге. Братья и сестры, сегодня мы живем в веке таком технологий больших, и всюду камеры стоят, всюду, вы знаете, и нам, ну, мы уже как-то по-другому ведем себя, потому что мы знаем, что нас, ну, могут снимать на камеру, мы, может, не позволяем себе каких-то вещей таких, вы знаете, что неправильно, что... Но Библия говорит, что есть книги на небе, и там все пишется. Об этом часто мы забываем. Мы забываем о том, что там пишется, и за то, что там написано, оно придется нам отвечать. Мы не сможем сказать, это не я делал, это не я виноват, как мы в этой жизни оправдываемся. Перед Господом мы все предстанем, и да поможет Господь нам, всем, чтобы нам, живя, Библия говорит, или умирая, быть всегда с Господом. Это важно, братья и сестры, живя или умирая. Сегодня живем. Если живешь с Господом, умрешь с Господом. А если живешь без Христа, и придешь, предстанешь на суд. И каким предстанешь, и что скажешь тогда? Библия говорит, чтобы мы с вами готовились к вечности. Потому что смерть придет. Прийти может так просто, нежданно. Так просто, вы знаете, живем-живем, утром не встал. Поехал, не вернулся. Братья и сестры, такая жизнь наша. Так быстро она проходит. Но важно нам с вами, дорогие друзья, когда у нас есть даже вот такие служения, чтобы нам думать, размышлять над своей жизнью и приводить порядок, чтобы наша жизнь была всегда со Христом. Апостол Павел говорит, для меня жизнь Христос, а смерть не потеря, смерть для меня приобретение. Если будет наша жизнь со Христом, тогда и смерть будет приобретением. Но если жизнь не со Христом, не во Христе, смерть будет большой потерей для нас. Да поможет нам Господь, утешит Господь сердца скорбящих, семью одну, другую, Шаблевских, Сюмбели. Пусть утешит вас Господь, даст вам свою милость и благодать, чтобы в этой жизни, в этой скорбный час вы могли пережить, и Бог благословил вас, и имя Божие было благословено. Богу слава. Аминь. Там, где
Хочу передать самые глубокие и искренние соболезнования от нашей семьи Полинкевич. Для вас семья Сумели и семья Шаблевские. Эта новость и эта ситуация и случай встревожила всех нас, всех, кто близко знали Федю, знают ваши семьи. И это то время, которое привело нас к особой скорби, печали, глубоким размышлением и привело нас к такому собранию, как мы называем похоронное или погребальное служение. Говоря об этой трагедии или случае, самое лучшее утешение, которое мы можем найти из Священного Писания, это то, что братья цитировали и в воскресном служении, и сегодня о великой надежде, о славном воскресении из мертвых, как написано, утешайте друг друга этими словами. Нет большего утешения, как знать о том, что во Христе ничего не исчезает, не расщепляется на атомы, не уходит в забвение, ничто не забыто. Большое счастье знать, что у Господа живы все. И у Него все надежда, у Него все надежно. И Он есть даятель жизни. И Он есть тот, как один из авторов написал песню, Он никогда не ошибается. За это хочу вместе с вами сознательно сказать слава Богу, что Господь нам прибежище, надежда, радость и великое утешение. Я Федю хорошо знал. Еще лет 15 тому назад мы вместе работали с Федей. Когда ваша семья только приехали с Молдовы, мы уже жили здесь, в штате Вашингтон. И удалось с Федей вместе работать. Я смотрел служение, которое было в воскресенье, потому что я был в дороге. Я прилетел с Южной Каролины сейчас. И то свидетельство, которое было за Федю, оно действительно так. Я помню 14 лет назад, сколько мы работали, Федя всегда любил петь и был человеком доброго юмора. Это в хорошем смысле. И я вот думал, если человек любит петь и всегда поет о Боге, о вечности, о радости, это многое значит, ведь этим наполнена душа. Ты не будешь петь о том, чем ты не наполнен. Но когда он это пел, это всегда свидетельствовало о том, что он любил Бога. Поэтому, родители, я хочу сказать вам, что, может быть, вы не увидели в Феде такого большого служения, как миссионера, как человека, который уехал далеко в миссию с особой посвященностью. Перед такими людьми, да, мы снимаем, как кто-то сказал, свою шляпу и уважаем, и молимся, и благословляем таких людей. Но вам удалось привести его ко Христу. И он тот сын ваш, который родился свыше, который знал Христа, вступил с ним в завет. И он знал Божье Слово, ходил в церковь, и это большое достижение. Многие родители
они до сих пор молятся и плачут о своих детях, чтобы они обратились к Богу. И продолжайте молиться, у Бога есть надежда, пусть Господь благословит. Поэтому таким ободрением для вас, что когда в Господе умирают, есть надежда, есть радость, есть единственное утешение. Придет время, возможно, это будет сегодня уже вечером, возможно, завтра, когда не будет столько людей у вас во дворе, дома, вы почувствуете себя в одиночестве, вам станет очень горько, горько, горько. Нахлынут воспоминания, вам снова захочется плакать. Этот шрам, который никогда не пройдет, но боль исцелить Дух Святой может через свою благодать, через наши молитвы, через поддержку друг друга. Пусть Господь укрепит вас и поможет вам, дорогие. А всем нам, братьям и сестрам, пусть Бог поможет никогда не забывать, поддерживать в молитвах. Даже позвонить и в нескольких словах уделите внимание. Это будет служить большим ободрением. Пусть Бог поможет и благословит. Текст из Писания, который говорит о воскресении мертвых, мы слышали об утешении. Текст или другие места Писания, особенно послание к Коринфянам, когда апостол Павел очень пафосно, очень сильно, очень твердо убеждает и учит и возвещает о воскресении мертвых и проводит такую параллель, о которой так и написано, что скажет, но скажет ли кто-нибудь, как воскреснут мертвые? Первое послание к Коринфянам, 15 главе, с 35 текста. И вопрос у людей бывает, а в каком теле же они придут? И дальше повествование говорит нам, то, что ты сеешь, не оживет, если не умрет. И когда ты сеешь то, что... Когда ты сеешь, то сеешь не тело будущее, а голое зерно, какое случится, пшеничное или другое какое. Но Бог дает ему тело, как хочет, и каждому семени свое тело. Не всякая плоть такая же плоть, но иная плоть у человеков. Так и при воскресении мертвых сеется в тление, восстает в нетлении. Сеется в уничижении, восстает в славе. Сеется в немощи, восстает в силе. Но то скажу вам, братья, что плоть и кровь не могут наследовать Царство Божие, и тление не наследует нетление. Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся. Вдруг во мгновение ока, при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное «Поглощена смерть победою, ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие». Для того, чтобы иметь воскресение, для того, чтобы приобрести тело духовное, Библия говорит, это подобно как семя, которое сеется и должно умереть, чтобы оно принесло плод, так и наше тело. Возможно, это место, это большое, уютное, красиво ухоженное кладбище, для кого-то стало родным, здесь захоронены ваши родные, ваши близкие, и вы приходите с особым чувством, воспоминания, они по-особенному трогают ваше сердце. Но Слово Божие ободряет нас и говорит нам, что это место, как поле, которое, в котором посеяно много семян. И придет время, когда оно воскреснет в новое духовное тело, за что слава живому вечному Богу. Я вспоминаю один из стихотворений, который так и говорит, когда я умру, то на моей могиле прорастет зеленая трава. Но я воскресну, люди дорогие, потому что Библия права. То, что Библия возвещает нам, оно да и аминь. И этими же словами я присоединяюсь к
братьям, которые служили словом ободрения для нас. И одно из главных слов для нас сегодня – то, что во Христе, тот, кто во Христе. И если кто-то из вас не во Христе, сегодня есть драгоценное время успеть сделать главное. И последнее, что я хочу сказать, такое маленькое мое признание. Мне неудобно это сказать, но я скажу умышленно. Буквально где-то полтора месяца назад старший брат Феди дал мне телефон, Виталик дал мне телефон Феди. Я не видел Феди уже 14 лет. И Виталик меня просил: Андрей, позвони к Феде. Я взял охотно телефон, в смысле, что я позвоню к нему. Знаете, я не успел позвонить. Я не хочу оправдываться, почему я не позвонил. Я просто хочу сказать, что я не позвонил. Виталик, прости меня, брат. Когда я об этом думал, больше нахлынула такая мысль, как важно все делать вовремя и не откладывать на потом. Один из очень важных текстов Писания, когда апостол Петр пишет к нам, людям верующим, как может открыться для нас свободный вход в Царство Божие, он описывает о практической христианской жизни, о том, что в своей вере нужно многое показывать и в нем возрастать. И когда оно в нас есть, там так и написано, так откроется свободный вход. Я вспоминал разные истории, когда люди перед тем, как уходить в вечность, они чувствуют, что вход очень тесен, и нет свободы перейти в вечное царство. И вдруг они вспоминают, что вот я с тем не примирен, вот я с тем не рассчитался, вот у меня еще вот там есть некоторые вещи, которые я не разрешил. И уже при болезни, в таком состоянии, начинаются звонки, приглашения. И вы знаете, хорошо, что есть время примириться, созвониться, встретиться, собрать все, что нужно собрать, разрешить все, что нужно разрешить. А ведь бывает так, как в этом случае, когда ты не знаешь, что через минуту твое сердце остановится, когда это сокрыто от тебя. Но когда тихо Дух Святой говорит к тебе: прислушайся. Возможно, вам нужно исправить свои отношения с вашими родителями. Может быть, вы давно к ним не звонили. Может быть, давно им доброго слова не говорили. Может быть, еще какая-то другая ситуация. Братья и сестры, я в простоте, но очень искренно прошу, чтобы это было всем нам в назидание. Успейте сделать все, что нужно, чтобы вход в Царство Божие для всех нас был свободным. Пока мы живы, пока сердце бьется в груди, когда Господь дает тебе шанс и время, сделай это сейчас, сделай это сегодня. Исправь, поправь, собери, позвони, встреться, сделай все, что возможно с твоей стороны, чтобы быть во Христе и со Христом, и чтобы дверь в небо для тебя была открыта, и вход, чтобы был свободный. Я хочу, заканчивая этими словами, пригласить вас всех к молитве, чтобы мы Бога прославили за надежду на воскресение, чтобы мы Бога прославили за то, что в Нем мы прощение имеем, новую жизнь и надежду на вечное пребывание в Царстве Божьем. И очень прошу, чтобы мы молились особенно за жену Галину, за деток, которым по-особенному горько и больно. Жена осталась вдовой. Дети, как на полусироты, им очень будет не хватать отца. Мы не можем подобрать даже слов, как сказать, что сказать. Но нашей молитвой, словами простыми к Богу: Боже, Ты нам прибежище, и Ты наша надежда. Мы не знаем всех ответов, но мы помним, как написано, что тайное принадлежит Господу, а открытое нам и сынам нашим, да будет слава Ему. Аминь. Давайте помолимся. Благодарим Тебя за это, о Боже, за это великое и славное прибежище, которое есть во Христе Иисусе. О Господи, в этой молитве мы просим особенно за родных, силой своей, благодатью дай Твое утешение. Ты знаешь, как положить Твой пластырь, чтобы боль исцелить. Ты знаешь, как восполнить всякую нужду, Господи, в жизни детей, которые остаются на полу сиротами.
для жены, которая остается вдовой, для родителей, у которых особая рана. Боже, я прошу Тебя, утешь, благослови, ободри. И особенно помоги нам поверить в это слово с надеждой, о котором читаем, которое проповедуем, возвещаем. Господи, чтобы эта надежда в нас не убывала, но мы всегда в ней жили так и стремились к этому. Молюсь во имя Сына Твоего Иисуса Христа, о Боже, чтобы Слово Твое по-особенному пробуждало, касалось тех людей, которые еще не примиренные с Тобою. Я молюсь, чтобы это служение, чтобы это собрание для многих послужило во спасении. Прошу Тебя, Господи, дай от Тебя отрезвление, дух покаяния, сознания и твердость для правильного решения прийти к Тебе и взыскать Тебя всем своим сердцем. И молюсь, чтобы для каждого присутствующего здесь в свое время вход в Царствие Твое был свободным, чтобы путь, который приготовлен для нас через Иисуса Христа, был проложен и был открыт. Я молюсь во имя Иисуса. Продолжение Твоего служения будь с нами. Благослови дальнейший процесс во имя Твое. Пусть Ты будешь вовеки прославлен, всемогущий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Служение на этом месте, оно приходит к концу, и мы идем уже к заключной молитве. Перед молитвой я хотел сделать два коротких обращения. Первое – это для Галины. Галина, when you lost Федя, a huge hole developed within your heart. And there's nothing in this world that can fill that hole, that can fill that void. But one thing that you do have, yes, you have your children that can be with you and comfort you.
That helps. You'll give birth soon to a baby that will bring joy to your heart and to your family as well. But what you do have is something we all have. We have Jesus. And He is the only one and the only thing that can really come and help fill that void. Come and heal that wound. You know, Jesus, when He comes and when you are feeling maybe really, really difficult, it comes in waves. These emotions and this pain, it comes in waves. Sometimes you're okay and it seems like you're all right, but then a wave comes over and then emotions just come over you. And that's okay. You can cry and just come to Him in your tears. Now, there's only a few times that Jesus cried in the Bible that we find while He lived here on earth. One of them was when His friends, Mary and Martha, they lost their brother Lazarus. Now, Jesus knew that He was going to heal Lazarus. He was going to raise him from the dead. But He didn't come and say, "Mary, Martha, don't cry. I'm going to raise him from the dead. There's hope for life." No, Jesus came and it says, and Jesus wept. And He wept with that family and those sisters for their loss. Even though He knew that He was going to raise him up from the dead in just a short while. And so know that when you come to Jesus, He is not just telling you, "Oh, it's okay, don't cry. It's going to be better at some point in eternity." Know that when you come to Jesus, He is crying with you. And may that hope and that presence of Him in these times of when these emotions are going to be too much to overbear, may you always come to Him for your comfort. Второе обращение – это особенно для семьи Шаблевских. Я не сильно близко с вами знаком, но видно, что у вас большая семья. И знаю, что ваша семья дружная. Несколько лет назад мы были на кемпе, вашем таким большом кемп вашего родства. Я так, вы были сбоку, и мы так наблюдали, как вы отдыхали. Все ваши дети, in-laws, brother-in-laws, все так дружно утром вставали, дружно шли на это озеро, ставили эти стульчики. Дружно вместе в воскресенье, потом мы вместе молились с вами, если вы помните. Это благословение. Я знаю, сегодня нас пришло много утешить вас, Галину, семью Симбели. Много людей было в воскресенье. После наших служений здесь мы поедем еще в церковь, и еще там мы сможем немножко что-то сказать, немножко побыть с вами. Придет момент, когда уже никого не станет, когда тело уже будет в гробу, в земле. И эти трудные моменты, когда будут приходить, особенно к Галине. Друзья, да, мы можем как друзья, как близкие, как братья, сестры церкви позвонить, сказать слово, и мы это должны делать, и мы будем делать. Но особенно для семьи. Я знаю, когда это горе пришло в нашу жизнь пару месяцев назад, и я видел, что именно семья, братья, сестры, родители, которые есть, самое ценное и самое то, что самое близкое утешение, это может прийти именно от вас. И в это время, когда уже все, как говорится, свет, the lights will turn off and all of us will depart. But may you, the Shablevsky family, take it upon yourself to check up on her, to be with her, to cry with her, and to help her in the time that is ahead. And may God bless you in this. Друзья, мы приходим к молитве. Мы благодарим Бога за это служение, которое мы могли иметь. Знаете, когда я слушал некролог, и там были такие слова, я не помню дня крещения Феди, но там были слова, что были такие тучи. И когда он принимал крещение, эти туши, они так разошлись, и вышло солнце. И примерно такой же и день у нас сегодня. Как бы и тучи, но уходит это солнце. Друзья, мы будем молиться, чтобы Бог дальше вел Галину, всю семью Шаблевских, Симбели, чтобы утешил,
все сердца. И мы отдаем, даем эту ситуацию в руки нашего Бога. И Он может довести это все до конца. Друзья, мы помолимся, чтобы Его благодать и милость, она была с нами и сопровождала нас на дальше. Молимся. Женя, благодарю Тебя за прекрасную погоду, которую Ты дал нам на этот день, за это солнце, которое пробивается через эти облака. Мы благодарим Тебя, Христос, за все слова, которые были сегодня сказаны. Мы просим Тебя, Господь, благослови на дальше Галину особенно. Утеши ее, благослови семью, которая вокруг них. Дай им мудрости, силы и возможности во всякое время трудное быть там для нее, поддерживать ее, молиться за нее, говорить правильное слово, которое только может прийти от Тебя. Мы просим Тебя, благослови, Господь. Мы нуждаемся в Тебе, и мы отдаем друг друга Твоей благодати. Мы молим Тебя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Моей, то на Голгофе за грех нашел.
кто знаете, что ваша машина не заблокирована, и вы стоите, можете уезжать, давайте будем начинать разъезжаться, потому что машин очень-очень много. Вот, и те, которые сзади за вами, хотели бы уехать, но они не смогут. Так что чьи машины стоят первые и не заблокированы, начинаем разъезжаться. Спасибо. Thank you.
друзья, просьба местного правительства к кладбищу, чтобы уже потихоньку машины разъезжались, друзья. Если вы уже прошли возле тела, есть даже люди уже в машинах ждут, которые не могут выехать. Пожалуйста, просьба, можете в машину и сразу в церковь направляться. Спасибо.
сестри. Ще раз нагадуємо, будь ласка, всі, хто вже пройшли, не стоїмо тут, тому що ті, які стоїте спереді, ви заблокували задніх, і люди не можуть роз'їжджатися. Машин дуже-дуже багато, і нам потрібно вже залишати це місце. Через те, будь ласка, всі йдемо до машини, і як тільки місце звільнилося, ви зможете тоді уїхати. Просьба, большая просьба, пожалуйста, каждый проходите к своей машине, как только место перед вами освободится, чтобы вы могли проехать, будем разъезжаться, иначе мы будем здесь стоять очень долго. Спасибо. Thank you.
Thank you.